Сегодня в работе у нас Вестон, антискрип салона и шумоизоляции дверей. Дверь мы проантикорили, заводскую шумоизоляцию сняли, так как именно под заводской шумоизоляцией коррозия образуется и ржавчина. Эти двери не исключение. По верхам в этих местах оба передние двери ржавели. Мы их обработали, защитили от коррозии и ржавчины. Далее будем работать с дверными картами и пластиком салона. Вот такие вот звуки издают все боковые обшивки салона и карты. Все это будем выкладывать.